Ежедневно в мире производится огромное количество пластиковых отходов, которые наносят колоссальный ущерб нашей экологии. Наша команда собрала оборудование, состоящее из 5 станков для переработки пластиковых отходов в бытовых условиях. Мы занимаемся производством изделий из переработанного пластика. Мы привыкли, что переработка пластиковых отходов – это большой дорогостоящий бизнес. Наше коробочное решение позволяет запускать такие мастерские с небольшим стартовым капиталом. В будущем мы планируем запустить такие мастерские по всему Казахстану. Деньги с гранта мы планируем направить на развитие нашего проекта в 4 направлениях. Первое – это открытие полноценной мастерской в городе Алматы. Второе – на разработку новых станков и модернизацию уже существующих. Третье – на создание онлайн-платформы, чтобы продавать нашу продукцию по всей нашей республике и за ее пределами. Четвертое – на производство и установку урн для сбора пластиковых отходов по городу Алматы.